о тенденциях. Скажите, пожалуйста, как сейчас меняется модель бизнеса в России? Модель бизнеса в России и вообще весь мир меняется очень значительно сейчас. Есть подход клиент-ориентированности, где все бизнесы стараются иметь клиент в центре их мысли и бизнес-модели. В будущем качество отношений и то, что мы называем отношения-ориентированность, будет драйвер для всех бизнесов. Потому что иметь клиент в центре мысли не всегда значит, что мы имеем долгосрочные отношения с клиентом в центре нашей мысли. И эта эволюция происходит везде. Постепенно, но происходит. Вы сегодня в своем выступлении говорили о том, что за рубежом сейчас очень популярен такой вид отношений между клиентом и бизнесом, как подписка. А у нас это практически совершенно не используется. А вот почему так? Это появится больше и больше. И это идея, что есть цикличное поведение. Мы тоже обсуждали Cadillac со своей подпиской на машины и возможность поменять машину 18 раз в год. И они делают все для клиента. Тогда если я просто хочу наслаждаться и кататься в машине, и не хочу волноваться про страховку, и техобслуживание, и парковку, и все это, они делают это все для меня, и это как членство или подписка на машину вместо собственности. Новая модель интересна. И постепенно мигрируют клиенты в таких подходах. Главное для того, чтобы грамотно выстроить клиентоориентированность, это понять цели клиента. Но как их понять? Потому что очень часто клиенты не хотят давать обратную связь. Если смотрим в будущее, все ориентировано на открытие диалога с клиентом. Если спрашиваем клиента, что они ожидают от нас, это тоже не очень эффективно. Но если отношения ориентированы, если мы спрашиваем клиента, что они ожидают от долгосрочных отношений с нами на протяжении 10 лет или 20 лет, ответы достаточно четкие. Формируются на помочь с решением моей проблемы, помочь улучшению моего качества жизни и помочь с реализацией моей цели. Тогда и в этой форме, в открытии диалога, есть возможность, чтобы клиенты сказали, что они хотят. Если мы понимаем, что человек хочет машину через 8 месяцев, можем ориентироваться на это и помочь реализовать эту цель. Как вы считаете, какое место сейчас вообще занимает Россия по сравнению с мировым рынком? Успешны ли мы в клиентоориентированности или все-таки еще есть куда расти? Есть куда расти точно, но есть есть вещи, которые лучше. Я здесь 50-60% времени живу в России, и я могу сказать, что иногда я удивлен с хорошим качеством обслуживания, качеством общения и так далее. Но я могу сказать тоже, я иногда удивлен на отрицательном стороне. Но это не хуже, чем в других странах. Темп развития происходит намного быстрее здесь. Тогда эволюция, которую мы видели на протяжении 50 лет в Америке или 40 лет в Западной Европе, происходит здесь за 15-20 лет. Тогда клиенты, население, они видели изменения в технологии и доступность новых товаров, услуг и так далее в темп намного быстрее, чем у других. Тогда они ждут, у них голод для новых и голод для лучших. И они видят, они помнят 15 лет назад, когда все было плохо, и сейчас все стало лучше, и хотят больше. Тогда у них ожидания намного более сильные, они более требовательные для бизнеса, и это драйвит улучшение бизнеса.